Всем привет, дорогие друзья, с вами вновь блогер Дансерк, и сегодня мы обсудим высказывание Михаила Саакашвили. Михаил Саакашвили высказался очень жестко по поводу президента Зеленского и всей его клики. Давайте послушаем, как это было, а потом я дам свой комментарий. Начиная от президента и заканчивая каждым нашим гражданином, принять радикальные решения сейчас, потому что завтра и послезавтра это будет поздно для всех, и для президента, и для всех нас. Мы должны принимать решения незамедленно, мы должны принимать эти решения в интересах народа, а не каких-нибудь групп олигархических и специальных интересов. Это правительство, вывод, нужно менять. И кому нужно их менять? Нам с вами. Никто за нас наше дело не сделает. На днях один предприниматель сказал мне, что раньше крали из теневой экономики, а сейчас реально крадут из реальной экономики. И трудно с ними согласиться. Трудно не согласиться, когда я вижу, что происходит на таможне, прокуратуре. Трудно при этом разворовывание происходит у всех на глазах. И таким примитивным методом, что мы говорим антикоррупционный рух, коррупция слишком поэтическое слово для того, что делается. Слишком красивое слово коррупция. Это обычное банальное воровство, бандитизм. И чтобы успешно продолжать эту кражу, уже четверть века, вместо того, чтобы строить открытое государство, с открытой экономикой, с простотой ведения бизнеса, все становится все запутаннее, все сложнее, все труднее. И чтобы продолжать эту кражу, специально создается система, когда иначе просто невозможно ничего сделать. Бизнесу, предпринимателю, обычным гражданам приходится жить под тяжелым натиском бюрократии. Все сделано через абсолютно другое место. Все наоборот. К сожалению, правительство все еще продолжает, и власть вообще, прикрывать тех же олигархов, которые десятилетиями заносили чемоданчики за счет обнищания народа. Власть специально поддерживает старую систему бюрократии. Итак, друзья, вот такие высказывания Михаила Саакашвили. Президент Зеленский и правительство продолжают прикрывать олигархов, продолжают заниматься защитой бюрократии, которая не делает ничего, кроме коррупционных схем. Главная задача бюрократии, как правильно описал Михаил Саакашвили, усложнять процессы для обычных граждан, да, то есть даже если это там малое предприятие, да, человек, который, я не знаю, там хочет у себя на углу, где он живет, открыть небольшую столовую и, я не знаю, там жарить там какие-нибудь пирожки там, да, или делать, ну, то, что он умеет делать, да, то есть там что-нибудь, так сказать, скажем, бывший работник столовой, да, решил, так сказать, открыть вот небольшую столовую и, соответственно, кормить людей, которые там проходят, а если рядом еще такая оживленная улица или площадь, соответственно, люди, чем ходить вот в эти рестораны быстрого питания и пичкать себя всякой отравой, лучше пойдут вот к этому человеку, работнику столовой, и поедят супчика, поедят там каких-то домашних пирожков, вареников и так далее, да. То есть человек накормит людей нормальной едой, которую он сам готовит и которую он знает, что эта еда качественная, да, то есть он как бывший работник столовой знает, где брать, там, чтобы она была качественная, свежая и так далее, и так далее. Вот. И человек делает хорошее дело, конечно, хочет зарабатывать себе на жизнь, этим самым кормить свою семью, своих детей, но и, соответственно, так сказать, предоставлять очень полезную, хорошую услугу своим соседям и людям, которые, и посетителям, которые будут ходить в его эту небольшую столовую. И тут же к этому маленькому человеку, который не хочет сделать, это не, он не открыл какой-то, знаете, там спиртной завод, чтобы спаивать кого-то, он не открыл какое-то, знаете, казино, чтобы отбирать зарплату у своих соседей и тем самым, так сказать, губить эти семьи и так далее. Нет, человек открыл обычную маленькую столовую, чтобы кормить людей, у которых нет времени готовить самому. Да, сейчас люди там заняты на работе и так далее, там, ну, действительно, иногда нет времени, поэтому
поэтому, еще раз скажу, заказывают в этих фастфудах всякую отраву, да, которая там заморожена и так далее. Там люди, наверное, думают, что там в этом ресторане быстрого питания режут мясо, и из этого мяса делают там эту котлету, бургер. Да нет же, это все достается из морозилки. Этот бургер заморожен был еще при царе Горохе лет 15 назад, да, и вот этот 15-летний бургер вам размораживают в микроволновке, суют его между двумя булками, дают и говорят, вот отличная полезная еда. Да, ну вы почувствуете, какой запах идет от этого бургера, даже несмотря на то, что они пичкают туда там, я не знаю, майонез, кетчуп, специи и так далее, все что угодно пичкают, чтобы перебить старый тухлый 15-летний запах этого бургера. Но все равно не помогает. Там запах такой, что, так сказать, голову можно вскружить. Ты можешь, так сказать, опьянеть от этого тухлого запаха. Вот, то есть вместо того, чтобы пичкать людей вот этой отравой, человек решил открыть нормальную столовую, готовить супчики, там второе, я не знаю, там пюрешку, котлеты, вареники и так далее, да, домашнюю, настоящую, хорошую еду. И тут к нему приходят, да, там, я не знаю, санитарная инспекция, пожарная инспекция, там еще, да, полиция, налоговая, а вот здесь-то не так, а вот здесь у тебя не то, давай, и там одному взятку, третьему взятку, четвертому взятку, человек поработал там первые 2 месяца, понял, что он работает в убыток, даже несмотря на то, что очень много посетителей, его еда всем нравится и так далее, но человек понимает, что он работает в убыток из-за этих кровососов, да, как говорил Азаров, кровосисей, да, вот из-за этих кровососов он не может даже в ноль выходить, не то, что там зарабатывать, ему ж надо и самому что-то зарабатывать, у него же тоже есть семья и дети, но он об этом даже не думает, там пока там какие-то сбережения может есть и так далее, ну хотя бы в ноль выходить, но он и в ноль не может выходить из-за того, что вот эти все бюрократы, проверяющие службы, там это полиция и так далее, ходят к нему и просто-напросто доят его из-за того, что там в каком-то месте у него по регламенту что-то не соответствует. А потом он, даже если хочет по закону, он открывает этот регламент, который был написан там в 67 году в Советском Союзе еще, да, он открывает этот регламент и видит, что действительно по этому какому-то регламенту у него нет там или радиоточки, или еще чего-то нету, и действительно не соответствует, да, то есть у вот этих проверяющих инспекторов действительно есть все возможности его закрыть за то, что он не соответствует вот этому регламенту 1967 года, принятого там еще при Хрущеве, Брежневе и так далее. Но теперь задается вопрос, а кто заинтересован, чтобы вот этот идиотский регламент 1967 года продолжал действовать и поныне? Ну, понятное дело, законодатели, только депутаты Верховной Рады имеют право менять, регламентировать вот эти все нормы, принимать новые законы, упрощать все эти регламенты, да, то есть это полномочия Верховной Рады Украины. Эти депутаты в связке с бюрократами, которые, пользуясь этими старыми регламентами, обирают обычных предпринимателей, бизнесменов, вот таких, как этот маленький владелец столовой, вот, они в связке друг с другом, значит, договариваются, депутаты говорят, мы не будем менять эти регламенты, мы оставим вот этот старый регламент, чтобы вы могли разводить и доить вот этих бизнесменов, малых предпринимателей. Бюрократы, естественно, делятся, да, то есть, когда, так сказать, взятки за эти все несоответствия регламентам получают, естественно, отдают депутату от своего округа, и те, ну, рука руку моет, понимаете, да, то есть, все заинтересованы в том, что вот эта бюрократическая снизу доверху, да, от малого бюрократа, от вот этого инспектора, который приходит проверять вот эту столовую, до депутата Верховной Рады от этого же округа, все снизу доверху заинтересованы в существовании вот этой схемы. Да? Для того, чтобы эту схему разбить, недостаточно, там, знаете, новое лицо, там, человек, там, улыбающийся с квартала, который пришел. Для этого надо жесткой рукой, волевой, взять, ударить кулаком по столу, пригласить к себе в кабинет депутатов Верховной Рады и сказать, так, ребята, если завтра вы не меняете вот этот старый идиотский регламент 67 года, принятый еще там при Хрущеве, Брежневе, и не дадите свободу бизнесу, свободу предпринимателям, то пеняйте на себя.
понимаете, там распуск Верховной Рады, это будет самое малое, то, что я с вами сделаю. Но еще вы пойдете под суд, еще вы пойдете там прокуратура и так далее, и так далее, и так далее. То есть все инструменты у меня есть. Поэтому вот либо вы прекращаете эти схемы, завтра же принимаете закон об экономической свободе, который убирает все эти регламенты, которые позволяют доить бизнесменов, либо, соответственно, с вами поступят очень по-жесткому. Да, так сказать, мы вскроем все ваши схемы, найдем все ваши, так сказать, коррупционные взяточные дела, и вы сядете, причем сядете надолго. Вот, и никакая там депутатская корочка вам не поможет. Вот президент, как волевой человек, должен это сделать, да, то есть он должен пригласить депутатов и сказать: ребята, либо так, да, либо вы пойдете под суд. Вот. Но что делает Зеленский? Зеленский не делает ничего. Он приходит, видит вот эту старую коррупционную схему, вот это, со всеми этими регламентами. Ну, вот этот регламент по поводу столовой, это ж одна. Это ж одна маленькая история, которую я вам рассказал. Таких историй тысячи в каждой сфере, да, где людям просто не дают развиться. Да, это может быть, я не знаю, какой-то дачный участок, где человек там хочет сделать какой-то там дом отдыха, и ему тоже не дают, ходят все эти инспекции. Это еще там что-то может, то есть, ну, там все что угодно может быть, да. Но человека сразу забрасывают вот этими регламентами, разрешениями и так далее, убивают инициативу. Да, вот это, знаете, вот такой принцип еще с советских времен. Вот у человека убивают инициативу. Да? Ты ни в коем случае не пытайся, особенно вот в годы застоя, в 70-е, 80-е годы, вот это было очень, вот люди просто ходили на работу. Да? Никто не выкладывался, никто ничего, ну, был там какой-то там план там и так далее, но, так сказать, никто уже там, знаете, как в сталинские времена не заставлял там сверхплан, ну, люди просто ходили, там, пили чай, пили кофе на работе, там, болтали друг с другом, ну, те, которые такие производственные работы, они, естественно, пили что-то покрепче, так сказать, те, которые вот более такие, так сказать, ну, по-современному, если сказать, такие офисные работы, они там пили чай, кофе и так далее, вот, и, в общем, люди, так сказать, конкретно ничего не делали, по сути, но при этом работали, да, как бы вот ходили на работу, сами не зная для чего. И существовало много-то, я не знаю, там какие-то научные институты, какие-то научно-производственные предприятия. Ты спрашиваешь, вы для чего это, там какие-то подшипники? Вы для чего эти подшипники производите? Уже не нужда, нет таких машин, которые эти подшипники используют. В последний раз этот подшипник использовали на действующем какой-то машине, там, я не знаю, там лет 20 назад. Вы зачем его производите, если он не нужен? А вот у нас стоит там план, из Москвы прислали план, вот наше предприятие должно производить 50 тысяч подшипников в месяц. Все, они его производят, они складируют, уже на складе места не хватает. Потому что я еще раз говорю, он не нужен, этот подшипник. Но вот из Москвы пришел директивный план, что вот 50 тысяч производите. Вот так работала совет, ну я опять же говорю о временах застоя, да, когда деньги в основном получали за счет валюты от продаваемой нефти и газа, и поэтому внутреннее производство, вот эти все подшипники, оно просто было не нужно. А в сталинское время там, конечно, было по-другому, там людей там заставляли сверхплан и так далее, военная экономика, то есть мы сейчас не об этом периоде говорим, мы говорим сейчас о периоде застоя, вот 70-е, 80-е годы, когда, в общем-то, главный доход был за счет продаваемой за рубеж нефти и газа, и этого было вполне достаточно, да, то есть для общих нужд страны этого было вполне достаточно. Вот, и тогда вот формировались вот эти все идиотские регламенты, да, вот хрущевско-брежневское время, все эти там правила, все вот должно быть так, должно быть вот, ну, и хотя по тем временам, может, они имели какой-то смысл, но мы же говорим о том, что в современном мире эти регламенты нужны кому-то или нет. Ну, сейчас какие нужны? По безопасности, да, безусловно, надо там проверить, что этот объект, который там построен, там,
который сделан, что он соответствовал каким-то, ну, минимальным мерам безопасности, да, ну, так сказать, там, чтобы он не вспыхнул, не сгорел, чтобы он не обвалился, там, и так далее, и так далее. Но это все делается очень просто, да, там, пришел, посмотрел, проверил все, там, так сказать, розетки, проверил, там, проводку, да, там, ну, и так далее, да, то есть это не так, чтобы к человеку постоянно приходили и мучили его, да. Вот, поэтому, когда сегодня мы видим вот эту схему, я еще раз говорю, от вот этого малого инспектора, который приходит доить бизнес, до народного депутата от этого округа, то, ну, разрушить ее вот без волевого решения президента невозможно. Зеленский человек, который, знаете, ну, он вот сидит на своем президентском кресле и ничего не делает. Вот основная его функция в этом. Да? То есть он говорит, ну я же сам не участвую в каких-то коррупционных схемах, ну скажите спасибо хотя бы за это. Но ему говорят, ну подожди, ты же закрываешь глаза на то, что другие из твоего окружения участвуют в этих коррупционных схемах. То есть ты же привел этих людей, они, так сказать, не то что развивают систему Порошенко, а приумножают ее в 2 раза, в 3 раза. Ну сделай хоть что-нибудь. Нет, я делать ничего не буду, они там потом на своих каналах будут меня ругать. Ну, конечно, будут ругать. А как ты думал? Реформаторов вообще, так сказать, очень сильно в основном ругают, особенно вот такие оппозиционные силы и всякие, так сказать, представляющие старую систему, политические партии. А как ты думал, как иначе вообще может быть? Вот, то есть еще, я уже много раз об этом говорил, Зеленский оказался просто неподготовленным для этой должности. Да, вот эта система бюрократов, которая сформировалась на рубеже вот 70-х, 80-х годов, в брежневское время, вот она перетекает из-за вот независимости и так далее. Они идут, Кучма, там потом этот Ющенко, они перетекают, и эта система передают, знаете, из поколения в поколение, да, вот этот отец, там, инспектор, он передает свою должность, там, сыну, да, там, тот уже внуку, там, и так далее, там, депутат передает, там, своему сыну, тот, там, внуку, и так далее. То есть вот эта вот вся бюрократическая схема снизу доверху, передающаяся из поколения в поколение, оно вот с 60-х, 70-х годов как пошло, и, в общем-то, этот процесс так и не останавливается. Михаил Саакашвили в Грузии волевым решением эту совковую бюрократическую систему остановил, да, и это мы видим, и это результат налицо. Поэтому, конечно, Зеленский представитель вот такого абсолютно, ну, бесформенного президента, да, который, в общем-то, ничего не хочет делать, да, просто хочет находиться на должности и все. Такое правление, конечно, не может закончиться положительно. Что ж, друзья, будем ситуацию дальше отслеживать. На этом разрешите откланяться. С вами был, как всегда, блогер Дансер. Всем спасибо за внимание. Всего доброго. До свидания.